Артюр Рембо. Комедия жажды. Nous sommes tes grands-parents des champs. L'eau est au fond des osiers, vois le courant du fossé autour du château mouillé. Descendons en nos celliers après le cidre et le lait. Quoi? Allez voir les vaches. Nous sommes tes grands-parents. Tiens, prends les liqueurs dans nos armoires. Le thé, le café, syrah frémissent dans les bouilloires. Vois les images, les fleurs rentrant du cimetière. Moi, à parir toutes les urnes. Первое. Родители. Мы твои прадеды, роды. Под луною трав глухих, залиты холодным потом. Сердце есть у вин сухих, солнце лазит по тенетам. Что мужчину мучит? Жажда. Я. В диких реках сгинет каждый. Мы твои прадеды, лады. Вывах, вода в глубине, ров вокруг замка, прорыв. Видишь, с течением на дне сидр кладовых меж теней и молоко леденей. Я. Пить отправляйтесь коровам. Мы твои прадеды, ряды бутылей с ликером хочешь? Чай и кофе, редкий очень, огневой один глоточек. Вот картинки, вот цветы, с кладбища мы возвратились. Я. Осушите ваши урны. Второе. Дух. В синих водах ундины разом выгните спины. Афродиты бочок, эму чистый поток. Вечный жид из Норвегии, расскажи мне о снеге. Странник с ветром в кудрях, расскажи о морях. Я. Нет, уже не годится тот нектар, что растает. Ни легенды, ни лица жажды не утоляют. Крестницею поэта сумасбродка такая, без зубов гидра эта гложет, опустошая. Les amis. Vont aux plages et les flots par millions. Vois le piteur sauvage rouler du haut des monts. Gagnons, pèlerin sage, l'absinthe au vert pilier. Moi, plus ces paysages, quelle ivresse amie. J'aime autant mieux même pourrir dans les temps sous la creuse crème, près des bois flottants. Третье. Друзья. Приходи же, на пляже вин и волн миллион. Видишь, горькое даже выкатили на склон. Под абсент покуражим у зеленых колонн. Я. Что?
Что еще за пейзажи? Что за пьянство, друзья? Я скорее под тину затянут в пруду, отвратительно сгину в лесах на беду. Le pauvre songe. Peut-être un soir matin, je boirai tranquille. Quelques vieilles vires et mourra plus content, puisque je suis patient. Si mon mal serait fini, si jamais j'ai quelque corps, choisirais-je le nord ou le pays des loups? T'as songé ta vie, puisque c'est pure tête. Et si je redeviens le voyageur ancien, jamais l'auberge verte ne peut bien m'être ouverte. Четвертое. Мечта бедняка. Старый город укрыв, ночь придет и без лиха, выпью, радуясь тихо, и умру чуть пожив, ведь я был терпелив. Коль воздастся награда, и коль скоплю что-нибудь, кляжет к северу путь или в страну винограда. Ах, мечтать бы не надо с дерзостью воспаленной, даже если вернусь, стар изгнания вкус, и таверны зеленой не найти отворенной. Пятое. Заключение. Голуби, что дрожат вместе на лужайках, дичь, что слепо бежит, видя только ночь, звери вольные и запертые в стайках, бабочки последние жажду гонят прочь. Может мне утонуть в облаках парящих? О, с исходом таким буду вечно свеж, или дух испустить меж фиалок в чащах, там под утро с росой перейду рубеж. Май 1872. Conclusion. Les pigeons qui tremblent dans la prairie, le gibier qui court et qui voit la nuit, les bêtes des eaux, la bête asservie, les derniers papillons soient aussi. Mais fondre au fond ce nuage sans guide, oh, favorisé de ce qui est frais, expirer en ces violettes humides dont les aurores rechargent ses forêts. Испустить меж фиалок в чаще, там под утро с росой перейду рубеж.